Всем привет, всем добро пожаловать, доливайте чок, доливайте кофе, доливайте сладенькие капучино. И мы сейчас будем смотреть видео очередное от Эрона Джой в Tuber Best Moments, часть 3. Он попросил меня глянуть, поэтому давайте погнали без лишних прелюдий. Видела я такую девочку, будь здорова. Да будь ты здорова. Да хватит. Бля, да ну я не хочу в гости к чатику. Что это за голос? Такое ощущение, что она говорит как бот, как Алиса. Ладно. Есть что-то такое? Впервые Это иду парень в или гости к девочка? чатику Ну, это, Чи. видимо, девочка, но так она разговаривает. Я не знаю, почему у меня открылся отдельное окно, сорян. Ну, за первый раз записываем в любом случае. Вау, вот это вот шарики классные. Я в таких бы поплавала, как в детстве. Он умирает? Боже мой. Бедняга. Зизин, держись, все будет нормально. Зизин, наверное, его зовут или как? Я тоже так могу. Кстати говоря, какой мой костюмчик. Надеюсь, нормально. Нас? А? Угу. А что такое качество плохое? Так и должно быть. 1080 вроде бы стоит. Но что-то нет, не похоже на то. Вот про этот подарок говорите, да? Какой вкусный подарок. А что тебе не нравится? Куча шоколада навалили. Что тут скажешь? Я не знала, что там какашки маленькие в большую какашку могут сливаться. Это забавно. 993. 993 минус 7. Это уже сложно. Это уже математика. По факту, я чисто 1000 я. минус 7. Чисто я так же. Это О, знаем такого красивый парень. два глаза. Так, Либо два каких-то растения, дерева, Так. которое растет вдалеке. так. Это Трах-Трахыч. В смысле трах-трах? Это забавно. Мне стыдно, что я так быстро угадала. Серьезно? А как она могла такое отгадать с первого раза? Неужели она так часто смотрит лор по смешарикам и именно этого рода 18+ контентом? Окей. Выходит, что это... Мне даже нечего тут комментировать. Нет, это буквально я. Вот он, вот я. У вас... Понятно, да. Первый мой влог был посвящен... Рока, выходи за меня замуж. Это мы видели, это мы знаем. Кстати говоря, специально сегодня сверху, сбоку, чтобы не загораживать витубера, как было в предыдущий раз. Надеюсь, лучше выглядит. А нет, мандариновая, я думала фиолетовая. Кстати говоря, классная песня, прям люблю ее. Красотка, красотка. Я даже не знала, что он так хорошо отпраздновал День Святого Валентина. Как же тематически она все подготовила. Я раньше так же готовился, а потом забила болт. Было такое дело. Привет, Крис. Блять, я застрял в даме. Какая же прикольная у него чиби-моделька, если это можно назвать чиби-моделькой. Мне снился сон, как меня Как Омега-Мирс какой-то. оплодотворить фури-зомби на космической станции. А их Звучит как начало кое-какого фильма, который я смотрела. голый, сидящий на женщине сверху тоже голый. Женщина, что за жизнь? накрытый Жесть. простыней, и у него были нарисованы усы. И он поворачивал голову на 180 градусов. О, нифига себе он одетый. Что тут скажешь? Нечего даже сказать. Блин, топовый костюм, ничего не скажешь. Сзади лежит, сзади. Телевизор? Нет, вот лежит. О, воруем телевизор. Это только... Ну, буквально была стрельба, и ты труп проверяешь. Бэм, бэм. Ты труп проверяешь. Чтобы мы узнали, что ты его убил. Джос на чердаке, и мы два... А им инвалида опять устраиваем. Простите, я что-то ору не могу. Сука. Смешно, смешно. Привилегия. Какая милая, какой у них хвост длинный. Такие языкается, свой язык и заплетается или куда? Какие привилегированные. Что с ней? Она сломалась? Как же она сломалась жестко, да. Какая милая девочка, пиксельная. Могла бы ты выслать свои ношеные трусы? О, ничего себе, какой прикольный мем Алертс. Есть такой? Это же она. Это просто так. Сука, я так же сдох просто. Богиня, блядь. Одна из виль на двоих, на троих. О, блять, О май гад, как же она мансует. Ничего себе. Вау, ну это сложно, да, конечно. Прикольная миссия. Все прыгать там в конце. Все. Почувствуй себя вором в Беги, банке. все, беги, прыгай. Вау, она прошла. Молодец, молодец, браво, браво. Ёб твою дивизию. Да, но самую сложную прошла. Очень.
За 20 Теперь я монеток. папе, О, знаем маме, таких девочек и у нас мальчиков. Есть младший сын и старший сын. Родился! Такой милый! Скоро старшего сына нужно отправлять в колледж. Чтобы освободить пространство для младшего. Чтобы комнатка появилась. Да ладно, не плачь. Ну да, вафля. Ну что поделаешь? Ну ты всегда по жизни вафля. Да ладно тебе. Нет, ты вафля. И фембойчик. Эрен, ты фембойчик и вафля. Все, что ты будешь делать? Увы, ах. Женщина! Пс, прям в такт. Стоило только подумать, как заорали сразу же. Блин, мне нравится с этими котейками перепевки родных песен. Такие классные. Ну да, особенно когда петь не умеешь и хочешь ты перепеть какую-то песню, пожалуйста, можно мяуканьями просто перемяукать. Нормально. Так вот. Я какой-то в конце миленький кот. Не нападает. Нормально. Блять, что за топ-топы? Такая маленькая девочка матерится. Ай-яй-яй, как не стыдно. Собаки. Кстати говоря, классная игра, я бы сыграла в нее. Оленя? Я имею в виду на стриме. Я не стала нападать. Я уж не знаю, смогла бы я сконцентрироваться или нет, но так или иначе. Там еще собака, да, пиздец. Ай-яй-яй. Ну все, хана сейчас умрет. Ой, это не собака! Ну все, хана. Собаки, помогите! Даже музыку подставили, да, конечно. Ой, Ну все, хана. Это я. Это ты, да. Вы же Знаю знаете, что у такую. ютуберов нет спины. Так вот со спины я выгляжу так. Вот это Вау. жопа, так Вот так вот надо я стримить и с все этим со спины. приседанием Тогда сразу же не много могу подписчиков накачать, будет, я ты думаю. что? Вот. Все? Кстати, ничего себе она как сильно изменилась с тех пор, как она Это дебютировала. буквально моя IRL-фотка. Мне чуть-чуть смолы, пожалуйста, заправьте. Какая милая вот эта вот девочка, мне прям так нравится. Вашу дырочку. Ты хочешь видеть мои ножки, Бака? Ножки только за Ну донатики. что ж, Хацукаси. Ножки показывает только Соня. Приходите к нему и подписывайтесь. Кстати говоря, забыла сказать, ссылка на данную... Как это правильно сказать? На данную нарезку будет в описании. Какие ножки не обрезаны, ножек нету, жесть. Не может Странная девочка, кстати говоря, хочу сказать. А как по-другому? А никак, а все, мана. Тук-тук-тук. Тук-тук-тук-тук-тук. Котик как тука, это вообще жестко. Что с ней происходит? Она ее заштырила. Она долгое время не понимала, что происходит, что ли. Да, это было смешно. А почему? Вот это качественный звук. Кстати говоря, да, я тоже часто путаюсь и начинаю стоять по сторонам. А где? Что? Там ничего нету. Вот это звук! Давайте команды. Короче, Давай. модераторы будут ходить Давай команду в стать костюмах собачкой. для Ауф, чумачек ауф. с плетками. А остальные будут делать ремонт. К чего ремонт? Этой игры? Так, Привет, Сати. в гайде пишут, что дрочить полезно для здоровья. Дрочите, пожалуйста, дети мои. О, лама! Я бы сыграла в такое, в альпаку. Ой, О, в смысле? вот это было немножечко... А, это коза, кстати говоря, не альпака. Ну ладно, так Это же придёт. точно симулятор козы. Прикольная тема. Мяу, блядь! Сало не просто 4 жирных буквы. Сало заменит все на свете продукты. Салом увлекались неслабые лица. Сталин ел сало. Сало трескал Солженицын. Будущее России за свиноводством. Сало даст нам мировое господство. Не люблю сало. Различным агитаторам не хотят нас накормить. Сало имитатором. А, все, конец, так быстро. Дальше мне надо дотянуть видео 10 минут, чтобы это сделать парламент, который делал... Угу, окей, погнали. Мужчина, можете не попадать в кадр?
Нет, я этот мем не пойму, поэтому я скипаю. Короче, ребята, можете у него посмотреть, потому что я даже... Это, видимо, по руине, но я не знаю, если что, ничего про руину, поэтому сорян. Вот, напишите, стоит ли мне делать еще такие видосы, потому что на самом деле их не очень-то хорошо смотрят в сравнении, опять же, с другими всяким контентом. Прям вообще очень низерные просмотры. Вот, не знаю, того ли оно или нет. Кстати говоря, в этот раз Эрен говорил, что постарался посильнее и нашел витуберов, которые не присылали ему клипы, то есть он искал их сам. И тот предыдущий раз был веселее, как мне кажется. Сорян, Эрен, надеюсь, ты не в обиду, не обидишься. Я чисто так даже больше молчала, потому что мне было особо нечего комментировать, и некоторые моменты были не то чтобы очень смешными, но я старалась, так скажем, немножко выдавить из себя хоть какую-то эмоцию в некоторых моментах. Но так вообще, конечно, предыдущая версия, как мне лично кажется, лично мой взгляд, было веселее. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки и все такое дела.